Значит, в поселке Сяйги, это Ленобласть, ну, недалеко от города, в общем-то, был установлен камин. Собственно, вот она топка. В процессе эксплуатации произошло возгорание. Загорелась часть перекрытия между первым и вторым этажом. Ну, сейчас, наверное, не очень хорошо видно, но очевидно, что все нормы проведения дымоходных систем были нарушены. Наши специалисты демонтировали камин полностью. И вот будем устанавливать его заново, но уже с проведением всех норм. Строители восстановили перекрытие. Пока еще потолок не натянули обратно, но это уже впоследствии все будет делаться. То есть нам первично сделать правильно надежную камин. Топку мы используем старую, то есть с ней ничего не произошло. Дымоход пришлось демонтировать весь, и он уже не годен для вторичной эксплуатации. То есть приобретена новая дымоходная система из надежной, толстой, жаропрочной, нержавеющей стали с нормальным сварным швом, то есть не нахлесты, не фалец. В аргоновой среде они сварены стык в стык. То есть наиболее такой современный, надежный способ соединения дымоходных труб. На кровле будут устанавливаться вот такие элементы. Кроме камина здесь присутствует также банная печка. В банной печке тоже были выявлены нарушения при установке. Сейчас, наверное, будет не очень хорошо видно, но в кровле уже есть первичные признаки начинающегося возгорания. То есть обуглены края подходящих элементов кровельной обрешетки. И, собственно, не сегодня, завтра загорелось бы. При демонтаже печи было выявлено, что она, в принципе, уже исчерпала свой срок службы. То есть прогорело отверстие на боковой стенке. В принципе, эти стенки уже поведены. То есть уже металл как бы свой ресурс исчерпал. Печка эта простояла 10 лет, а произошли все эти деформации в связи с тем, что, во-первых, не было защитных пластин. На эти печи устанавливаются специальные защитные пластины. Вот так вот они выглядят. Они ставятся в топку и тем самым предотвращают возникновение вот именно вот этих деформаций. Было принято решение, в принципе, заменить ее на ту же самую печку, на новую. Печь того же производителя, это финские печи Харви. Они очень качественные, признаться. А вот эта деформация связана больше с нарушением правил эксплуатации печи, то есть банально перегрев. Многие пользователи, они просто не знакомы с правилами топки, и поэтому происходят вот такие вот коллизии. То есть ее нет необходимости кочегарить, как там паровозную топку. То есть достаточно разогреть внешнюю поверхность металла. Ну а дальше камни уже будут греться сами. Люди перетапливают, и происходят вот такие деформации. Собственно, приобретена новая печь. Вот она. Значит, что можно сказать по этой печи? Во-первых, толстый качественный металл. По сравнению с российскими аналогами, она значительно выигрывает в качестве. Удобные ревизионные люки. То есть для того, чтобы можно было прочистить те участки печи, куда просто так не добраться. Ни ершом, ни шомполом никаким. Для примера, недавно разбирали отечественного производителя печку, только пылесосом, по-другому вообще никак. Собственно, вот здесь она будет стоять, где и стояла, в общем. Сюда будет выходить окно топки, соответственно, сзади будет находиться основной корпус печи вместе с каменкой. Пока, собственно, все. В общем, вот этот этап демонтажа завершен полностью. Теперь вот будем все это дело восстанавливать и
делать по уму, чтобы было надежно и безопасно. Большое спасибо, в общем-то.